Всем снова привет, и сегодня я вам буду снимать трату золота. Сейчас на моем счете именно 60 золота. Сейчас я вам их покажу. На моем счете сейчас 60 золота. сейчас я буду их тратить. Итак, как я вам уже сказала, на моем счете 60 золота. Вот они, вам их очень видно. Вот, вот они, 60 золота. Сегодня мы их будем тратить. Так, -с. Я не знаю, мы их, я хотела их потратить на задание. Вот, чтобы у меня было побольше серебра. Посмотрим задание. Задание у нас убрать мусор у соседей. Но это я сейчас сделаю. И потрачу, наверное, 30 золота. Ну, или, я думаю, лучше мы купим костюм какой-нибудь. Вот. Я сейчас снимаю также экран. Почему-то. Полный экран. Так, вот у нас вот камера. Вот. Также я снимаю на, на камеру компьютера. Вот тут. Так, сейчас погодите минутку. Минутку, минутку. Я найду место, где я буду. Вот. Давайте уберем мусор, как обычно. Ну, мусор тут он вообще чуть-чуть не в тему. Конечно. Он ну, ты, Надо мусор собрать. на тебе. О боже. Ну, ты принцип покажешь. Ну, я соберу мусор да. так все то что я пока не решил на что их буду тратить но пока посидим в магазине и посмотрим что там можно купить на 60 золота я могу вот эту штучку купить но она конечно такая не очень на 30 это вот на 39 я давно уже хочу 65 конечно у меня есть 65 золота вот но я я, конечно, хотела купить, но 65 золота у меня найдется. Найдется вот такая вот. Можно купить, наверное. Вот. Давайте посмотрим коллекции комбинезоны. Вот. Костюмы. Это уже будут полные. Вот за 86 есть такое. Я начну с самого конца, потому что я хочу... Ну, с самого конца как бы там не самое недорогое. Ну, тут вроде бы такого ничего красивого нет за 60 золота. Вот, можно сказать. Вот, я хотела что-то тебе купить именно за 60 золота. На 60 целый костюм. Вот у меня лазурная звезда. Да, у меня вот эти вот это вот все есть. Мне осталось купить наушники и сережечки. Э, давайте давайте посмотрим наши коллекции. Вот у нас, вот видите, мне нужно купить 63 золота. Мне нужно купить сережки. Ой, сережки, наушники и браслет. Вообще три золота все выйдет, а чтобы можно еще нам купить моя прелесть, но она за 49 золота, это не очень красиво. А дальше вот этот платьишко можно купить, вот. Дальше. Костюм Анастасии, но ну, это тут букет рост, вот это вот все. Вот, я хочу купить вот эти вот шорты и вот эту вот рубашечку, она будет очень красиво смотреться. Врач, но ну, это не очень, синкопат, вот. Ну, давайте посмотрим одежду

Hérna ég stjórnir